Так, дорогие друзья, добрый день. Сегодня я решил вам записать видео по теме скрипа в салоне и как от него избавиться и отремонтировать дешево. Смотрите, такая проблема, что автомобиль 99-го года происхождения со временем, естественно, рассыхается пластик и начинает скрипеть на кочках. Это вот заметно вот по панели, по бардачку. И такая вот проблема есть на дверных картах. То есть рассыхается крепление, и дверная карта на кочках начинает делать вот так вот. И сегодня как раз таки этим мы и займемся. Заклеим вот эти моменты, чтобы они не играли на кочках и не издавали вот такие звуки. Такая же история получается с задними дверьми. Начинает отходить вот эти дверные карты тканевые и начинает скрипеть. Проблема с правой стороны. Все вот эти уголки отходят и начинают дребезжать таким неприятным звуком. Итак, будем чинить эпоксидкой российского производства. Стоимость 180 рублей. В комплекте получается смола и отвердитель. В принципе, хорошо. И стеклоткань, вот такой кусочек стеклоткани стоит 190 рублей. В принципе, разрезать на несколько кусочков, по периметру проложить довольно-таки на 4 двери хватит. Итак, давайте я, наверное, приступлю. Я уже сделал на прошлый раз, когда экспериментировал. Вот этот элемент угла я уже обклеивал эпоксидкой. И вот он не шатается. В принципе, так, наверное, везде и проделаю, чтобы звуков лишних посторонних не было. А так, автомобиль старый, поэтому скрипов много. С этим уже ничего не поделать, потому что машине много лет. И надо как-то избавляться от посторонних скрипов.
хорошо размешиваем. Она ствердеет. Так. Берем кисточку, возьмем перчатки, чтобы не пачкаться. И наносим наш раствор. Прям хорошей консистенцией. Вот, для хорошего закрепления мы промазываем вот эти стыки тоже. Ну, приблизительно вот так это выглядит. Усиляем конструкцию такими полосочками. И ставим ее немножко вот так вот, чтобы она закреплялась именно под своим весом. И все 4 остальные карты точно так же укрепляю. И скрип уйдет. Поэтому, кому понравилось видео,